Друзья, всем привет! Это вторая серия рыбалка налима на стук. В прошлый раз мы ничего не поймали, у меня была одна поклевка и огромный налим сорвался прямо уже возле лунки. Сейчас мы приехали во второй раз. В прошлый раз было очень холодно, было 40 градусов. И мы экстренно покинули. Я думаю, мы бы даже поймали рыбу. Но, короче, пришлось нам покинуть. Сейчас мы уже наловили ёршиков. И будем сейчас долбить удки на налима. О, вот здесь нету воды. Ёршиков мы уже наловили. А меня не видно, да, наверное? Видно? Сейчас мы продолбим удки, поставим палатку и начнем рыбалку. Что я еще не долбил, уже устал. Ну все, мы уже расположились. Вот такие лунки у нас. Конкретные. На улице тепло, даже жарко. Сейчас я покажу, как снасть это работает. То есть у нас получается, это еще с прошлой рыбалки остался ёрш. Его мы ликвидируем на улицу. То есть вот такая вот штука, на нее мы насаживаем ерша. Сейчас тоже покажу процесс этот. Берем вот такого пожирнее сопливца. И ерш насаживается вот так. Эх, остро. Через рот. И вот так, как бы боком он идет. Так, не так. Еще дальше. И все. И чтобы жало торчало, чтобы когда налим, смотрите, какая сопля, прям сопливая. И на палатку сопля упала. В общем, вот так это все выглядит. И все. И запускаем это в лунку. Сейчас нам нужно отмерить глубину. Удочка вот так выглядит. Просто палка и на ней леска. Рыбалка называется на стук. Налим на стук. Посмотрим сегодня. В прошлый раз у нас мы рыбачим втроем. И у каждого было по сходу. У Саши было... Сколько у тебя, Саш, было сходу? 3. 3 раза сошла. У меня 1 раз. Но я уже почти вытащил. Уже вот в лунке, вот здесь он показался и сорвался. Так было обидно. И было очень холодно. Поэтому вот сегодня тепло. И сегодня мы попробуем. Так, а как же мне сделать? И все. Вот так в этом заключается. То есть стучать просто вот этим грузом, ну, с крючком, с ершом, просто стучишь по дну и все. Налим слышит этот стук, ему становится интересно, любопытно, и он набрасывается. Видит, что ёрш там плавает и долбится об землю, и он хватает его. И нужно резко подсечь и поймать налима. Все, так как это, длительный достаточно процесс и неизвестно, когда он клюнет. Сейчас я отключусь и включусь уже, когда клюнет налим. Вот так, друзья, мы рыбачим. Вот наша палаточка.
Вот рыбачит Андрей. А вон поехали рыбаки дальше. Рыбачим мы на речке Подкаменная Тунгуска. Вот там вдалеке Енисей. Вот там. Вот это уже устье получается. Вон еще рыбаки. Это устье Подкаменной Тунгуски, где она впадает в Енисей. А вот эта деревня Подкаменная Тунгуска. А вон там мы ловим ерша. Вот люди сидят и рыбачат тоже на ерша. Вот там домики, палатки стоят. Они там стоят всегда зимой, чтобы комфортно ловить ерша. На улице вечереет, так как налима нужно ловить только вечером. Он клюет когда он клюет? С 7 часов вечера. То есть 19:00. Вон еще кто-то едет рыбачить на буране. Блин, что-то не фокусируется. Из-за снега, наверное. Продолжаем рыбачить. Пока поклевок еще не было, но время еще и рано. Поклевки начинаются в тот момент, когда начинает только вечереть, смеркаться. То есть наступает, ну, еще не полная темнота, а такая полутемнота. Тогда начинаются поклевки. Вот уже приближается это время. Сейчас должен начаться клев. Ждем. Ждем. Рука уже устала рыбачить. Здесь постоянно надо вот так. Но я меняю руки. То одну, то вторую. И вот слышно как. Ну, я чувствую, как она дно прям бам, бам, бам. И при этом еще я призываю налима шепотом вот так. Налим, приди. Налим, приди. И мысленно передаются налиму мои. И он приходит. В общем, продолжаем рыбачить. Поймал! Поймал! Друзья, поймал налима. Сейчас включу фонарик. Вот он. Ничего намотал. Надо его оглушить. Хороший, здоровый кабан. Все, успокоил. Друзья, вот он. Вот это красавчик. Видно на ту камеру? Видно. О, вот это адреналин. Это не хариуса тянуть. Фу. С почином. Блин. Вот это красота. Аж ершей спину наших. Вот такой вот налим попался. Фу, не зря. Аж меня это Колтотит? потрясывает, блин. Ну все, снимай, сейчас клюв пошел, значит. Все, значит будем рыбачить сейчас. Внезапно он клюнул, даже не ожидал я, короче, вот так у меня все закрутилось здесь. Все, ерша меняем, так как он уже это непригодный. Его мы птичками дадим. Вот сюда вот ставим нового и вперед. Ничего себе налимяка. Ну сколько? Трешка, я думаю. Трешка есть. Так. Я же забыл, что я хотел сделать. Так, берем ерша. Да. Ерша и наживляем по новой. Ого, ерш еще живой. Ну, да. Ну, поклевка у него такая прям резкая, можно так сказать. Видишь, как он за губу, за верхнюю
прям схватился. Вот это налимяка. Все, ладно, рыбачим дальше. Спокойно. Леша, Друзья, еще один. тут моя леска. Еще один. Блин, ничего он напутал. Сейчас я его убью. Все, вот он. Красавчик. Вообще 2 штуки. Вот здесь моя леска. Ну сейчас распутаем, что леска. Короче, вот 2 штуки уже попалось. Примерно одинаковый. Этот подлиннее даже второй. Так, а сейчас нам нужно распутать леску, которая накрутилась, капец как. Отцепляй его сначала. Вытаскивай его. Вон что вокруг себя накрутил. Ну да, капитально накрутил. А он отцепился, кстати. Вот они, 2 красавчика. Ну а сейчас нам предстоит распутывание лески. Вот, друзья, и Саша поймала. Давай. Вот он, красавчик. Я поймала! Я Держи. поймала! Ну что ты, блядь? Я поймала! Вот у нас уже 3 есть. 3 штучки мы поймали. Ты, по-моему, так и планировал, да, сегодня? Не, ну я планировал, что я 3 поймаю. В общем, продолжаем рыбачить. На улице уже темно. Что, менять, да, надо? Ну я не знаю, если он... Да я думаю, не надо, у тебя там просто маленькие 2 штучки остались, ёршик. Чуть проколю в другом месте маленечко. Ветер. Ветер, ветер, ты могуч. Интересно, Андрей поймал что-нибудь или нет? Да я думаю, что поймал. Посмотрим сейчас. В конце рыбалки. А я прям чувствовала, что он маленький. Тянула когда. Ну вот сегодня они хорошо клюют. В прошлый раз, когда мы в мороз рыбачили, они почему-то все срывались. Видать, как-то вяло или что, или плохо выплевывали. А сегодня они прям вот ни одного этого не было у нас. Хорошо заглатывают сразу. Видать. Дай поварешечку, пожалуйста. Не знаю, что видать, но что-то видать. Блин, мой второй до сих пор не сдох еще. Дрыгается и дрыгается. Вот она. Черная дыра, рыбачим в черной дыре. Вот такие лунки специально, чтобы налим пролез. Потому что я второго доставал, он, короче, кое-как я его достал. У меня тоже. Он упирался. У меня тоже прям в лед уперся там. Может, чай налить, а? Ну, Ладно, продолжаем рыбачить. Сейчас свет выключу, потому что мы в темноте. Вся палатка забрызгана налимами. О, вот это огромный. Саша еще поймал одну. ой-ой-ой, чуть опять спутала всю тебелюшка. Вот это вообще, смотри, какой-то пятнистый у него, пятна какие-то родимые, что ли. Вот они, пятнышки. А нет же 2 одинаковых налима. Это как 2 отпечатка пальцев. А, вот почему он и не это. Смотри, он за 2 зацепился.
Ага. За верхнюю и за нижнюю губу. Все, ладно, некогда, мне надо рыбачить срочно. Подожди. Давайте сколько хотите. Я просто уже у меня не клюет. Вот Саша поймала здорового налима. Ну а мы потихонечку собираемся домой. Все, время уже вечер, и клев уже перестал идти. Сейчас сложим палатку и двинем в сторону дома. Ну вот и все, закончили мы рыбачить на налима, на стук. Половили вот столько налимов. И это даже прям много. Никогда я столько не ловил. Да я и не рыбачил никогда. И все, сейчас двигаемся домой. Спасибо всем, кто посмотрел это видео. Всем до встречи и пока.